Люблю весной в начале мая буквально каждую деталь. В окно жена, глухонемая, подслеповато смотрит вдаль. Там на заброшенной скамейке, где скоро будет и жена, щебечут, словно канарейки, старушки в пыльных шушунах. Покуда ж пусто, свято место, супруга может помечтать. Ведь в голове ее не тесно, но мысли три от силы пять, и лишь одна из них неясную сердечко ворошит, что где-то ждет ее прекрасный джигит или богатый жид ей. Все равно еврей, грузин ли, да хоть татарин, ё-моё. И главное, чтобы как зимний он взял бы приступом ее, чтоб, встав на правое колено и руку к сердцу, приложив, и клялся бы самозабвенно в любви, покуда будет жив. Она мечтает, как ребенок, а я для красного стишка без церемона, как подонок, слезу за ней из-под тишка. А мне бы схватить ее в обхапку, с ней на край света убежать, цветов бы подарить охапку, детей бы малых нарожать. Но нет, я стар, как пень трухлявый, бессильно даже мумиё, пускай другой еврей кудрявый таскает на руках ее, пускай грузин или татарин цветы дарит каждый день, а я зато лишь благодарен, пусть я трухляв, как старый пень, но жив пока и жить не лень, как завещал великий Лень. Я не знаю, кто такой Лень, наверное. Это китайская троица есть. Инь, Янь и Лень такой. Когда я стану знаменит, куплю железную машину, шофера Гиви заведу солидного, как паровоз. Он, если надо заменить, то он на ходу заменит шину, а если надо, на ходу даст прикурить, как виртуоз. Люблю проехать сверхом в машине типа лимузина, ведь он не просто лимузин, а лимузин кабриолет, и просыпается тайком во мне дух пылкого грузина. Этот поломенный грузин знать не желает, слова нет, пусть говорят, что лимузин не может быть кабриолетом. Это у вас не может быть, а у грузинов их полно. А если кто-то возразит, захочет с Гиви нам на это, конечно, может возразить, нам с Гиви это все равно. Когда-нибудь я, может быть, куплю жене стальную брошку работы сына Фаберже, а может Фабержаться, я даже, может, брошу пить, хотя, скорее всего, не брошу, а если даже брошу пить, то как грузин не до конца. И костромские чуваки, и камербюргеры в Потсдаме предо мной лебезят, завидя мой кабриолет, и даже в лужах червяки виляют лысыми хвостами. Спасибо вам, мои друзья, я очень тронут и задет, и тот, кто раньше изменял, придет ко мне сказать: простите. Конечно, я его прощу, но Гиви точно не простит. Так что давайте же меня, вы неизвестного любите, чтоб не случилось бы чего, когда я стану знаменит, когда я стану знаменит.